Я проголосовал за мирный, динамично развивающийся украинский Днепропетровск. За город, наш любимый город, в котором нет радикализма, в котором нет терактов, в котором мы не боимся выпускать своих детей на улицу, в котором всем живется уютно и комфортно.

Настроение отличное, погода хорошая. Надеемся, что будет высокая явка избирателей. Что еще сказать? Надеемся, что не будет провокации, хотя вчера вечером поступала разная информация. Ну, я думаю, все пройдет спокойно, не думаю, уверен. И Украина победит. 嗯哼哼。Uh huh. uh huh.